Если у вас есть кашель, отхаркивание, проблема с бронхами и легкими, то не упускайте возможности узнать суперэффективный способ японских монахов, как без лекарств в домашних условиях избавиться от этих недугов. Обязательно сохраните это видео и отправьте его друзьям. Для приготовления нарежьте 2 лимона и 1 целый корень имбиря. Прокипятите банку с крышкой и сложите туда наши ингредиенты. Все залейте медом, переверните и дайте настояться 2 дня. Добавляйте по чайной ложке нашего природного антибиотика в чай или разводите в теплой воде, и вы забудете о кашле навсегда. А если вы хотите еще больше уникальных рецептов и советов, то переходите в профиль и подписывайтесь на мой блог. Всем дзай-дзен, друзья!